ГСП онлайн. Городские новости сейчас. 13 марта состоялась пресс-конференция руководителя городадминистрации Магомеда Османова. Градоначальник ответил на вопросы горожан и представил сжатый доклад по сделанному за 2017 год. Вопросы как крупные на вроде бюджета, так и камерные по обращениям граждан. Выжимку вопрос-ответ смотрите далее. Реконструкция парка культуры и отдыха. Часть была сделана в 2017 году. Какие планы на 2018? В конце апреля, в мае начнем. Уйдет, когда большая вода, мы мост полностью планируем заменить. Мы планируем заменить там освещение в взрослом парке. И плюс у нас есть предприниматель, который готов сегодня вложить свои деньги, построить спортивную площадку. Вот рядом шахматным клубом, там площадка. Вот на этом месте будет спортивная площадка, такая же, как у нас на Тиманской. Это летом футбольное поле, зимой лыжное, не лыжное, вернее, хоккейный, лед будет залит для катания, все это делать. Уже с ним встречались, были на месте, он готов, в этом году приступает. Я думаю, что к осени мы там получим еще одну спортивную площадку. Долги и прибыли муниципалитета в 2017 году. Привлечение тех же и кредитов, и погашение заранее взятых кредитов нам позволило в прошлом году, за 2016-2017 год, из 50 миллионов рублей мы заплатили всего 14 миллионов рублей. За 2016-2017 год объем кредитов кредитной организации сократился на 239 миллионов рублей, и на 1 января 2018 года он составил всего 235 миллионов рублей. И если я не ошибаюсь, мы, по-моему, буквально недавно тоже еще 50 миллионов направили на погашение кредита. То есть мы делаем все для того, чтобы как-то освободить город и эти деньги, которые мы зарабатываем, чтобы они всегда были на правильном годе, чтобы как-то уменьшить эту нагрузку на бюджет. В бывшем поселке УГР по улице Совхозная, 9 стоит двухэтажный деревянный барак. Удобство на улице, вода в колодце, дому уже далеко за 30. По результатам комиссии, которая составляла акты по осмотру дома, данное здание является опасным для жизни и здоровья людей. Что делать и с кого спрашивать? Даже если мы сегодня дом признаем непригодным для проживания, мы людей, у нас есть маневровый жилфонд, там есть в общежитиях, и так маневровый жилфонд, мы этих людей обязаны будем выселить, переселить туда. Пойдут ли эти люди, это первое. Какой-нибудь один из собственников должен найти собственник этого помещения, там, любой. Если квартира приватизирована, он должен написать заявление. Если это муниципальный, естественно, муниципалитет должен написать заявление. Привлечь специализированную организацию, и на основании их заключения там дальше будет решение. Или дом признать аварийным, или дом можно поставить под капремонт, и дальше он может служить. Поэтому вопрос я услышал, возьму на контроль. Ремонт социальных учреждений. Тот объем средств, который необходим для того, чтобы единовременно привести все это в соответствие, это и школы, это и садики, это огромная сумма денег, которых мы не сможем сегодня привлечь. Но в любом случае в этом году, то, что и было заявлено, мы планируем порядка 100 миллионов рублей направить на ремонт кровель тех заведений, для того, чтобы приступить к внутренним каким-то ремонтным работам. В первую очередь, конечно, нужно сделать кровлю. Мы это планируем в этом году. Тоже там, где очень много вопросов стоят, там будет капитально ремонтироваться, а где-то текущим, в общем, мы эту проблему тоже планируем в этом году снять. Ситуация в поселке Водный, связанная с невозможностью хоронить умерших жителей, тут же на кладбище поселка. Вот эта территория, которая где сегодня существует кладбище и старым кладбищем, там территория еще нормальная. Значит, сегодня управление архитектуры и градостроительства занимается подготовкой документов для того, чтобы поставить этот земельный участок на кадастровый учет и продолжать хоронить там дальше. Поэтому никто не заставит их вывозить на Успенское кладбище или куда, как они там были, так оно есть. Так что территории там достаточно, еще лет на 50-100 вперед. Никаких вопросов там с этим не будет возникать. Ситуация в доме по адресу Клубная, дом 10. Жители просят помощи в ремонте крыши, опасаются, что она утечет по весне. До этого имеют долгую историю проблемных отношений с УК Энумайлиш. Мы уже создали вот это долгожданное муниципальное предприятие. И на сегодняшний день этот дом перейдет у нас под управление этой муниципальной управляющей компании. Буквально, может быть, на днях или на следующем, после выборов, предполагаю, что мы проведем там общее собрание жильцов, примем решение о том, чтобы провести его в соответствии, поставить. Дело в том, что есть фонд капремонта региональный, и мы можем сегодня обратиться к ним с просьбой перенести сроки ремонта этого дома, допустим, на ранний срок. Поэтому, если мы
выходим туда, собираем общее собрание жильцов, и ими будет такое решение принято, и мы обращаемся в региональный фонд капремонта и перенесем этот дом на капремонт, может быть, даже получится и в этот год. Если нет, хоть на следующий год 100% мы можем ее включить. Когда запуск газа в домах по программе переселения из ветхого и аварийного жилья? На сегодняшний день мы там установили дополнительную приточку. На каждом окне поставили дополнительную приточку. Уже эти работы закончены. Мы сейчас должны получить документы от специалиста, что сегодня тяга присутствует. Хотя мы сами проверяли, тяга сегодня там есть. И для того, чтобы газовики пришли и открыли газ, нам нужен этот документ. Сегодня в Ухте вот та же самая фирма, которая первоначально дала заключение, что все соответствует, все нормально, сегодня он категорически отказывается туда выходить. Я, говорю, туда не пойду, потому что я уже подписал документ, что все там нормально. Хотя там ненормально все. Поэтому он прекрасно понимает, что чем может это ему грозить. И если я не ошибаюсь, не буду точно говорить, ведем переговоры с сыктывкарской фирмой, которая приедет сюда, проверить эти вытяжные самые, и даст заключение, что все соответствует, тяга есть, и тогда мы будем подключать газ, и у людей появится горячая вода. Будут ли сокращены штаты в городских управлениях администрации для оптимизации и повышения эффективности работы? Сегодня такой задачи, первоочередная задача, которая вот по минимизации, оптимизации затрат, это сокращение вакансий, которые сегодня есть. Они много. Это первое. Это не живые люди, это места мы сокращаем. Во-вторых, вот дано поручение там комитету по управлению муниципальным имуществом, комитету по делам гражданской обороны, управлению жилищно-коммунального хозяйства, посмотреть у себя загруженность вот этих вот отделов, которые занимаются. Есть отдел, который там, не поднимая головы, трудится, и все люди загружены. Есть отдел, который в течение дня 2 бумаги переработает, и на этом разговор закончится. А зачем такое нужно? Для этого хватит 1 человека, не нужно 3 человек. Я понял. Поэтому здесь, если это будет, и у вас будет интересно, мы можем в апреле еще встретиться, я вам скажу, да, планируется вот такое сокращение.